Всем доброго времени суток. Сегодня у меня попался на ремонт такой вот стоп-сигнал от Citroen C5. Значит, я его уже разобрал, он не рабочий. Для чего я снимаю это видео? Так как я несколько видео посмотрел, там взламывают эту часть для его ремонта, тем самым разламывают сам светофильтр, склеивает, восстанавливает. Я же решил вам показать свой способ, как его вскрыть. Просто срезать заднюю часть, где находятся светодиоды. Крепления у нас остаются на месте, не тронутые. Просто вырезаем заднюю стенку, где находятся светодиоды, и вместе со светодиодами снимаем. Здесь мы можем увидеть, что верхняя часть стоит на защелках, но так как пластмассе уже порядка около 20 лет, она хрупкая, и если пытаться отковырнуть с этой стороны, вы просто повыламываете. Поэтому я, например, спилил стенку, и здесь у меня стоят такие вот светодиоды. И здесь мы можем видеть проблему. Со временем резисторы, только ограничивающие в этих линейках, просто сгнили и рассыпались. Вот здесь вообще одного нету. Здесь подгнившие. Мне повезет, если хотя бы в одном из них я найду сопротивление, так как цветовая маркировка тут уже практически не видна. То есть, если с этой стороны посмотреть, тут, в принципе, сама плата в довольно-таки неплохом состоянии, поэтому мне, по сути, нужно будет заменить только ограничивающие резисторы 1, 2, 3, 4. Итак, методом проб и ошибок подобрал сюда резисторы 27 Ом, так как точно с помощью вот этих огрызков не получилось выяснить, какие они здесь стояли. Ну, в принципе, линейка теперь работает. Подаем 12 вольт. У нас все светодиоды срабатывают. Значит, если у кого-то сгнило еще больше, помимо резисторов, дорожки сгнили, либо светодиоды, не стоит расстраиваться. В наше время это не проблема. Просто сносите все почистую с этой планки. А затем можно взять современную светодиодную ленту, такую или даже более мощные светодиоды, и просто поверх нее приклеить, сколько секций поместится, и подключиться прямо на 12 вольт. Результат будет 1 к 1, ничем не хуже. Вот. Теперь, так как я верхнюю часть не стал портить, а именно с нижней части спилил, крепления у нас остались на месте. Планка тоже защелкивается вот в эти вот пазы, поэтому она стоит на своем месте, где и было ранее. Мне останется приклеить верхнюю часть. Приклеивать я буду с помощью паяльника и термоклея, чтобы полностью заизолировать этот спил. То есть внешняя часть у меня осталась как бы не тронута, поэтому я думаю, должно быть все хорошо. Ну что ж, я продолжаю, сейчас сделаю запайку, а затем еще раз проверим. Значит, распиливал я кругом от болгарки, поэтому здесь получается такой вот зазор. Я убрал такие вот наплывы, когда пилишь, они появляются. А теперь просто с помощью паяльника и такие вот кусочки термоклея беру отдельно, чтобы не просто пистолетом проливать, а отдельный кусочек, и буду просто частями с помощью паяльника его расплавлять и потихоньку герметизировать. Процесс, конечно, не быстрый, но тем не менее эффективный. Опять же, в следующий раз, если вдруг понадобится ремонт, термоклей будет проще, сюда прямо ножом по линейке прорезали, и все. То есть тут как бы все равно технически нагрузки особой не будет на эту часть, потому как это, можно сказать, уже будет просто крышка. Вся остальная часть осталась нетронной, которая именно физически крепится весь стоп-сигнал. Вот так вот выглядит конечный результат. В принципе, эта часть все равно спрячется под спойлером. Наша задача, главное, чтобы была видима часть в достойном состоянии. Здесь, честно скажу, пытался вскрывать, немножко отломал, но, в принципе, когда будет стоять, это как бы не видно.
Главное, что вовремя остановился и пришла идея снять заднюю стенку. Ну, сейчас проверим. Ну, вот так вот получился рабочий стоп-сигнал. Надеюсь, данное видео кому-то будет полезным. Всем спасибо за внимание. Всего хорошего.